Огонь с небес Спаситель обещал. Огонь с небес Спаситель обещал. Апостолы послушны веленью, Сионской горнице начало всех начал. Отправились в поход, освобождая пленных. Огонь любви и жажда донести благую весть рассеянным и дальним. Сначала иудейские собрали колоски, затем язычников отверженных, опальных, опальных. Внутри их пламень, рвущийся наружу, на каждом дух пророческий вдвойне. Пустырь заросший расцветает стужу, бойцы Христа не на плотской войне. Бойцы Христа не на плотской войне. Им запрещали говорить в оковы, в темницах внутренних колодах песни пели. Не запечатать уст и нет цепей для слова, Евангелие пишет обращенный еле. Огонь и кровь отбит в куренье дымом, все проповедуют, расшатывая троны. Послал нам Бог возлюбленного сына, а двух апостолов нарек сынами грома, грома! Огонь, испепеляющий грехи, на место обгорелого младенца тела. И рыбаки пошли вдруг пастухи, духовным жезлом руки прикипели, духовным жезлом руки прикипели. От благовестия евангельских словес, чего от века уши не слыхали, обвитый саваном выходит наш мертвец. От ужаса полопались вдруг скалы, ожившие покойники не спят. Их не упрятать в монастырских кельях, тираны душат их, как бы слепых котят. Но обрели в них львов, бесстрашных, смелых. Огня сжигающего лень и теплохладность усердно попросить и вымолить сегодня, дабы увидеть, все у нас неладно. Такие, как мы есть, на леднике лишь годны. Такие, как мы есть, на леднике лишь годны. Огонь, испепеляющий грехи, на место обгорелого младенца тела. И рыбаки пошли вдруг пастухи, к духовным жезлам руки прикипели, к духовным жезлам руки прикипели, к духовным жезлам руки прикипели. Огонь с небес Спаситель обещал. Служение апостолов. Деяния апостолов, сплошное обличение, нам православным надо б нас сравнить. Какой мы верой, что же за учение нам заповедано от Господа хранить? Читай построчно первую главу. Иду во след учеников Христовых, шум многих вот их проповеди звук. Приверженцев приобретает новых. Идите в мир, ловцы бессмертных душ.
Всем проповедуйте Евангелие всюду. Среди семи светильников великий муж. Нет чуда большего, чем воскресенье чудо. Нет чуда большего, чем воскресенье чудо. На крышах ветер, полотна не видно. Корнилий не приходит, и слуг не присылает, в сосудах не вино, варенье и повидло, а проповедники заменены ослами. Одно единственное общее стремление, один всеподопляющий пожар, всем возвестить Христово искупление, бесценный благодатный дар, бесценный благодатный дар. Идите в мир, ловцы бессмертных душ, всем проповедуйте Евангелие всюду. Среди семи светильников великий муж. Нет чуда большего, чем воскресенье чудо. Нет чуда большего, чем воскресенье чудо. Их проповедь понятна нациям планеты, потопом исцеляющей воды. Растапливала лед, и приходило лето, и оживали мертвые сады. Молились вместе господину жатвы прислать скорее делателей в поле. Рождались общины и возникали братства. Их называли хлебом жизни солью. Их называли хлебом жизни солью. Идите в мир, ловцы бессмертных душ, всем проповедуйте Евангелие всюду. Среди семи светильников великий муж. Нет чуда большего, чем воскресенье чудо. Нет чуда большего, чем воскресенье чудо. И день сегодняшний епископ приезжает, подразумевается апостольский преемник. Богослужение сразу всегдашним урожаем, не зерна полные пылит мекиной веник. Мы прочитали 28 глав, построчно с рассуждением, в сравнением. И если правы мы, тогда Христос не прав. Не проповедь у нас, а уставное пение. Не проповедь у нас, а уставное пение. Идите в мир, ловцы бессмертных душ, всем проповедуйте Евангелие всюду. Среди семи светильников великий муж. Нет чуда большего, чем воскресенье чудо. Нет чуда большего, чем воскресенье чудо. Идите в мир, ловцы бессмертных душ, всем проповедуйте Евангелие всюду. Среди семи светильников великий муж. Нет чуда большего, чем воскресенье чудо. Нет чуда большего, чем воскресенье чудо. Нет чуда большего, чем воскресенье чудо.